Себе считаю, критерий, да. Вот, критерий. Ну, давайте представим, что просто здоровые люди могут сдавать кровь. Почему я на этом, на этом делаю акцент? Чтобы вы понимали, что донором может быть здоровый человек только потому, что он навредит себе. Не потому, что у, у него там а, что-то не так, да, будет или как-то э, э, будет себя плохо чувствовать или еще что-то, да. Донором может быть просто здоровый человек, чтобы он не навредил себе. Что если у вас хотя бы что-то есть, инфекционное заболевание, венерическое, хроническое, любое заболевание, которое, в принципе, говорит, вы нуждаетесь в помощи, mm -hmm. да, вы не можете быть донором, потому что это может усугубиться, никто не может гарантировать, что процесс протекания вашей болезни может определенным образом не нарушиться. В основном, это, мне кажется, что это будет ухудшение, поэтому доноров не допускают. Кроме этих вопросов, которые донору могут навредить, есть еще качество крови, потому что ваша кровь будет переливаться дальше пациентам, реципиентам. Вы понимаете, что реципиент это человек, который нуждается в переливании не потому, что он здоровый и хочет еще быть здоровее, а потому что он примерно около смерти находится, и ему нужно спасать его жизнь. Поэтому ваша кровь должна быть очень хорошего качества. Понимаете, да? Окей, okay, значит донором может быть человек, который не болеет на инфекционные. Это абсолютно противопоказание. На инфекционные заболевания, венерические, ВИЧ, хронические или в данный момент или вообще. Э, вагитность, это, это не заболевание, вагинит это это нормальный процесс для женщины, но просто в данный период она сама нуждается в своих силах, помощи и для ее ребенка, чтобы это все происходило нормально. То есть она в этот период не может сдавать кровь. Год после евагидности и три месяца после лактации она может уже становиться дальше донором. Но вообще, мне кажется, в мире женщин-доноры не очень как бы это такое э, флекс, э, понятие, короче, мужчины лучшие доноры. Потому что женщина после родов, у нее там может быть резус конфликт с ребенком, все такое. И как бы мужчины идеальные доноры. Я еще и говорю всегда, что мужчинам нужно сдавать кровь. Потому что... В принципе, это да, женщины, ежемесячно теряют определенное количество крови, то есть у них там обновляется все, там, шизофрения у будет, потому что э, костный мозг э, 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 стимулируется, вырабатывает новых клетки крови. А вот у мужчин, да, нет у них такого. Поэтому, если у вас, если задуматься, я, кстати, где-то в интернете прочитала, что если вы не собирали много денег на старость, занимайтесь спортом, чтобы ее отложить. Вот. Так вот, донорство – одно из способов профилактики определенных заболеваний сердечно-сосудистых. Это, по-моему, самая большая смертность сердечно-сосудистых. Правда? Вот. Профилактика от сердечно-сосудистых заболеваний. То есть у вас не будет там сгущаться кровь, не будет образовываться… Ну, не гарантия, конечно же, но можно себе помочь. Не будут образовываться тромбы, не будут вопросов с давлением и всего остального. Это понятно, да? Давайте дальше вернемся к, пройдемся, вернее, по текущим противопоказаниям, потому что вот если у этого всего нет, все равно нужно готовиться. А как приготовиться к донорству? Самое важное, нужно не болеть. Сейчас такой период, особенно если вы прилетели с теплых стран, в холодную страну, у вас могут начаться там насморк, вершение в горе, все остальное. При этих таких условиях сдавать кровь нельзя. То есть за две недели до донорства желательно, чтобы организм был бодр, здоровый и готов к помощи, а не вяленький и нуждался сам в помощи. Поэтому желательно не болеть за две недели. И за две недели не принимать никаких лекарств, антибиотиков, не иметь проблемы с давлением, к примеру, да, чтобы не сидеть на вот этих вот лекарствах. То есть спокойно себе живем, занимаемся спортом, правильно питаемся, не употребляем алкоголь. Эм, вот. и, и... <laughs> скучновато, конечно, я понимаю, но ну, что поделать. А витамины, крас... являются а да? витамины. <laughs> эм, витамины являются пивулками. Можно. <laughs> витамины являются пивулками. Нет, витамины, кстати, можно принимать. Только в день сдачи его с утра не принимаете, а уже после сдачи принимайте. <laughs> вот за э, два дня желательно не употреблять алкоголь. Алкоголь это и пиво, и вино, и водка, и, и бирмикс, и, и отвертка, и, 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 самого. Это все, что на букву А, это алкоголь. Если вы думаете, что чуть-чуть, 50 грамм столовой ложечка чайная, это все алкоголь, это не принимать. За 48 часов. Подумайте о рецепиенте. Да, подумайте о рецепиенте. Также э, я тут написала, что за два дня лучше не э, употреблять в еду молочное, жирное, копченое, жареное, острое, яйца и банан. Почему? Всегда... А почему банан? Вот, я всегда шучу, если я о чем я я, ответил, но я шучу, что банан имеет. ДНК с человеком. И поэтому иногда специалисты путаются, что же проверять. Но на самом деле, я так понимаю, что они просто жирные, дают нагрузку на печень и поэтому... Да, это первое результат. Да. Они действительно дают нагрузку на печень. И печень может... Тот показатель, который мы смотрим, АЛТ называется. Аланинаминотрансмираза. Трансмираза, она показывает то, как работает печень когда она повышена, это может быть что? Это может быть воспалительный процесс в печени, могут быть инфекционные заболевания, а может быть она активизировалась для переваривания вот этой пищи, которая для нее является для печени большой нагрузкой, в том числе и жирная, копченая и так далее. Поэтому вы накануне съели, а утром пришли, у вас чуть-чуть показатель печени завышен, но вы хоть на единицу, но вы сдать уже не можете. Потому что есть четкие показатели, у нас есть план, на котором показано, если вышел из аппарата бумажечка, на которой показано, что у вас больше, чем норма. И мы ничего сделать не можем, хотя вы абсолютно здоровы, но принять сегодня мы вас не сможем, потому что вы как бы не подготовите. И алкоголь, кстати, тоже участвует в этом. Плюс алкоголь, это остается в крови, когда переливается пациенту кровь. И плюс алкоголь, это загустение крови после приема алкоголя. Поэтому это тоже. Так же, как и банан. Кстати. Он загущает кровь, поэтому а там еще есть другие продукты, я это расскажу. Вот. вот. В основном вот это, я всегда говорю, в законе написано за день, за сутки отказаться от этой еды, я вас прошу отказаться за два дня, потому что это, нам, это повышает ваш шанс, что у вас все нормально, ну, что у вас будет потом в крови все нормально, и вас не отведут вот по определенным завышенным показателям, да? Еще раз хочу сделать акцент на том, что если вас отводят, например, могут отвести, потому что у вас КЭЛ плюс это примерно то же, что и резус, фактор в крови. Есть плюс, есть минус, вы знаете, да? От этого никто не умирает, у кого плюс, у кого минус, все живут нормально, да? Точно так же плюс, может быть плюс, может быть минус. Единственное отличие, почему вас могут сказать, что скел плюс вас не возьмут, потому что большинство людей находятся с кел минус, живут с минус. Поэтому, чтобы не было вот этого конфликта, дополнительной нагрузки у реципиент, который получает эту кровь, чтобы не было вот этого вот конфликта, чтобы его, ваша кровь помогла, скажем, ему, они не сделала нагрузку, еще там поборолась за выживание, вот, вас могут отвести. Но с плюс вы можете быть донором компонентов крови, это плазма и это тромбоциты или тромбоконцентрат, как у нас говорят. Поэтому не отчаивайтесь, если вы очень смотивированный донором, мы вас применим. Обязательно, обязательно. Кроведачу компонентов. Вот Если вам по каким-то показателям говорят, что вы не можете сдать кровь, это не диагноз, это уже не надо себе ставить какой-то там штамм, что у вас что-то не так, это все можно перепроверить, допроверить. Да Тем более, напоминаю, что когда вы зарегистрированы донор ей, у вас есть скидка 50% на все вот эти вот донорские анализы, потому что мы выписали, на что проверяет станция, все станции, и вы можете с 50% скидкой пойти в синего и перепроверить для себя успокоиться. Потом, если вы захотите стать донором, мы вам все расскажем, как вернуться к этому, но тем не менее успокоить свою душу, тело, мозг, разум, настроиться на конструктив, мы вам поможем. Поэтому все, что вам сказали, по итогам, когда вы уже сдали кровь, получили, обязательно через два дня нужно позвонить на станцию, спросить, готовы ли анализы, если готовы, вас пригласят или, возможно, скажут по телефону. Обязательно каждому нужно это сделать, потому что я не могу это сделать, Сергей Иванович может это сделать. Это ваша персональная медицинская информация, ее никто никому не говорит. Более того, если у вас, не дай бог, есть в анализах повышенные какие-то показатели, которые там э, кровь проверяют на вилснит, гепатиты С и на сифилис. Если к этим болезням у вас есть повышенная это, ну, они не ставят диагноз, лаборатория не ставят, они показывают, что вот есть предрасположенность, да, вот она же mm -hmm. показывает выше нормы к этим болезням. Да? Это не говорит ни в коем случае, что у вас это есть. Да? Это тоже, если вас вызывают, вам говорят, надо пугаться, сразу же там придумывать э, смертельную речь или что-то такое. Нужно принять эту информацию как информация для допроверки себя. И все. Только доктор может поставить вам диагноз. Не станции переливания, не то, что написано в анализ, это анализы, это не диагноз. Понятно, да? Пугаться не надо. Вот, не, не переключайтесь. Для девочек, у нас есть пара девочек, очень важная информация. Сдавать кровь не можно во время критических дней и э, до 5 дней после окончания. После 5 дней можно сдавать кровь. Я не знаю, почему, Сергей Иванович, скорее всего, точно скажет, потому что в Израиле даже в этот день, когда у вас месячный, вы можете сдавать кровь. Но я думаю, скорее всего, что это потому что теряется определенный объем крови, есть определенный процесс, и просто в этот процесс не надо вмешиваться, делать дополнительную нагрузку на организм. Но точно скажет Сергей Иванович. Потом? Почему сигареты? Я скажу про сигареты. Да, сейчас скажи. Да. Смотрите, какая ситуация. Раньше было так, что вот пять дней считалось. Почему? Потому что действительно никто не знал, какой объем крови теряет женщина. Вот. Они могут, у них месячные три дня, у них неделя и так далее, и так далее. Поэтому, как бы не рисковать, шли таким методом, потому что гемоглобин определялся методом очень примитивным еще лет десять назад. По капле специального вещества, которое опускалось, и тогда мы считали, что это выше 120 грамм на литр гемоглобин. Если он не опускался, то считалось, что человек не будет на дачу. Сейчас есть точные методы, точные аппараты, которые четко до единиц определяют Мы можем это определить. Если женщина пришла к нам, и у нее во время месячных гемоглобин больше 120, теоретически мы ее можем брать. По закону мы ее брать не можем. Поэтому мы говорим так. Если у вас все нормально, если у вас не обидные месячные, и у вас месячные еще не начались, то вы можете сдавать перед месячным непосредственно и сразу же после месячного, если у вас, опять же, хороший анализ гемоглобина, вот. и вы себя нормально чувствуете. Но если как бы месячный, то мы просто говорим, не рискуйте, придите через пару дней. Да, спасибо. Вот, mm. а также почему-то некоторые станции делают ограничения, кто принимает противозачаточные таблетки. Я вам рекомендую просто не говорить на станции, потому что они не несут никакого никакого вреда ни для донора, ни для реципиента. Просто, чтобы вы понимали, станции это в своем абсолютном значении Советский Советский. и они иногда могут даже не знать. И... Поэтому вы лучше не говорите, потому что, в принципе, вреда – это кровь ваша не несет никому, да, потому что там очень маленькое количество гормонов, которые вообще там присутствуют. Поэтому просто умолчите этот факт, вот, и не надо травмировать мозг Советского Союза, который вас принимает. Вот, давайте дальше. А там стоматолог. стоматолог, стоматолог тоже. Я не понимаю, почему за две недели не нужно ходить к стоматологу. Скорее всего, это когда вырывают зуб или вам колят да, какой-то антибиотик, операции. только операция. Потому что если в принципе стоматология вам может занести какую-то инфекцию, то за две недели ее не определяют. Поэтому, да, если вам вырывают зуб или колят какие-то уколы, нагрузка. Так, кстати, а, а, хорошо, мы пишем. Операции у стоматологов, То есть все, что связано с... Да, вот. А, все, что связано с уколами, да, антибиотиков и вырыванием зуба, это нельзя. Или в процессе лечения еще. Когда вы сняли пломбу, например, или зубы, пломбу... Сняли То есть в процессе лечения, значит, не стоит. Курение. Мне был вопрос у нас, а если необычные сигареты курю? необычные сигареты 10 дней. Если обычные вы курите сигареты... Если вы обычные сигареты курите за 2 часа до, два часа после нельзя курить. Это не есть противопоказание, но сигареты влияют на ваше давление. Когда вы сдаете кровь, вы, грубо говоря, резко теряете пол-литра. Для это девочек это вообще идеально. Уже 10 минут можно похудеть на пол килограмма. Если кто-то хотел, то это ваш метод. Вот. Вы теряете пол-литра. Да? Это нагрузка на давление. Давление резко падает. Поэтому, например, если у вас миопия 6 деопри, то есть минус 6 зрения, вас уже не допустят, потому что никто не знает, восстановится это зрение, не восстановится, когда же будет протекать ваша вот эта болезнь. Если чуть-чуть раньше, там, ближе к нулю миопия, то вы можете в миопии это минус что-то, какое-то число, вот. ближе к нулю вы можете быть донором, ближе к шести, скорее всего, вам скажут спасибо, до свидания, да? шесть и дальше, вот. поэтому, поэтому донорство полезно для здоровых людей, если вы больной, к сожалению, это не нравится. Да. Если была операция, например, знаю, Год, эндицин. год, должен пройти год. После, даже если вы подтянули мышцы э, губ или чего-то, должен пройти год. Сложно или не сложно. Если вообще что-то удаляли, вы вообще не можете быть донором. Если не удаляли, а вот сшивали, скажем. Сшивали, вот. Орган. Орган, да. Любой орган. У меня, например, от Ахилл сшивали. Год. Пять месяцев. Год вам нужно, да? если там операция по мышцам? Но сухожили, я... Сухожилие, да? Да, сухожилие. Но, если нормально себя чувствуете, ничего не принимали. Ну, вот это было такая Сколько прошло? Ну, пять месяцев будет, 3 ноября. Вы были раньше туда? Да. Нормально сдавали? Давненько, правда. Ну, ну Индивидуальный подход. Ну, не знаю, ну тогда вы просто в день донорства к Сергею Ивановичу подойдете, потому что я более чем уверена. Вы, вот, вы слышали информацию о противозачаточным средстве? Подумайте. Я рада, что можно так себя накрутить, что даже будучи здоровым, заболеть. Нет, я, кстати, хотела сказать, вот в регистратуре, давайте следующий слайд, в регистратуре вот процесс проходит примерно, не примерно, а а, как питаться, ладно, потом расскажу. <laughs> В регистратуре, когда вы подходите, вы заполняете такой бланк, где будут, возможно, вопросы или болезни, которых вы не знаете. Или например, был ли у вас контакт с человеком, который болел гепатитом Б. Если вот не надо над этим вопросом сидеть и думать, и вспоминать всех, кого вы встречали, и потенциально подозревать, что не было говорить. Если вы не знаете, это нет, у вас не было. Это вам нужно пойти в какую-то больницу и с этими гепатитными больными разговаривать, и тогда у вас будет контакт. Да? То есть не надо придумывать. Ну, или там, а была ли вы бла-бла-бла. Если вы не знаете, что такое бла то не надо думать нет. У вас его нету, поэтому ставите «нет, у меня этого нет». Ну, понятно, да? Потому что если бы вы чем-то болели, ну, у вас бы что-то чесалось, отваливалось, ну, что-то что, -то, что -то бы с вами происходило, вы понимаете. Я когда э, Сергей Иванович пришла, говорю, мне кажется, у меня туберкулез. Потому что я долго не ну, кашляла, и долго, ну, месяц, и кашляла, и кашляла. Я говорю, слушай, мне кажется, у меня туберкулез. Потому что чем больше людей знают, про информацию про какую-то болезнь, он нужно начинать подозревать, что у него это. Дочь Потейшка говорю, да нет, нет у тебя сверхшего. Но я пошла, сделала как бы, флюорографию, но все равно не надо придумывать да, то, чего у вас нет. Итак, сказали, что нельзя есть практически ничего, что мы любим. Да, чипсы, там, жареная картошечка, пиво, крылышки, чего-то мяса жирного. Ничего это нельзя есть. Что можно? Можно кушать овощи. В любом виде, ну не жареные, да? Вареные, пареные, тушеные, сыры. Фрукты, кроме бананов, напоминаю, по поводу дынка похожий. Каши можно на воде, на подсолнечном масле кушать также. Рыба, сливочный. мясо. Что? Сливочный. Нет, это молочный продукт. Сливочный. А рыба и мясо, вареное, тушеное, печеное, не жирное, это курочка, грудинка, это рыба, например, э -э сибас, может быть? карп, карп может быть? речная, то, что не, не лосось и не семга, рыбу э -э можно, такая беленькая она должна быть, и не жирная. Побольше пить жидкости. Я всегда всем рекомендую пить воду. Почему? По одной простой причине. Скажите, пожалуйста, чем вы моете пол? Вы. Вы. Да. Водой. Водой. Правда? Не кока колы не чаем, и не кофе, и не пивом, и не вином, и не всем другим. Мы моем водой. Потому, почему? Потому что мы хотим, чтобы пол был чистый. Организм, представьте, что это пол. Это одно и то же в плане, в плане чистоты. Если мы хотим очистить организм, не засорять его и все остальное, мы пьем воду. Только вот попрошу вас попить побольше воды перед день сдачи, в день и сдачи. Побольше, Ну я пью много, я пью два с половиной литра. Рекомендовано побольше, около двух литров, правда? Да. Около двух литров, ну это зависит от, от веса, да. Может мне два с половиной, а вот мужчинам можно и три. Это как идет, да? Не надо тоже, что за нату то не здраво, да? Тоже понимать это нужно. Что делает сахар с вашими сосудиками? Я смотрела видео научно. Сахар. Что такое сахар? Кока-Кола и все остальное сладенькое. Представьте, возьмем наждачку, представим, что это наждачка, и вот так вот будем тереть. Каждый день, каждую минуту. Это будем терять. Что-то будет стираться, что-то начнет гнить, что-то становится уже. Этот процесс. Это сахар делает все с нашими сосудами. Поэтому хотя бы, когда мы сдаем кровь... Не надо что-то такое сладкое и все остальное. Да? Черный кофе сладкий, конфеты жирные, сладкие, торты. Это давайте возьмем себе в руки, спасем жизнь и потом начнем бегать за нашими желаниями и кушать сладко. Итак, можно кушать также хлеб в день сдачи обязательно нужно позавтракать. Обязательно. На голодный желудок давать кровь нельзя. Нужно попить. Тут можно. Черный сладкий чай. Кстати, я не знаю почему. Никакая страна это не рекомендует. Черный сладкий чай. А на Украине всем рекомендуют. Почему? Почему? Потому <кх> ну, что считается, что э -э резко падает количество крови в организме. А вот так и